Скрежетание зубами или бруксизм – довольно распространенное явление, когда люди скрипят зубами или стучат ими во сне. Это может происходить по различным причинам, включая стресс, аномалии прикуса или даже проблемы со сном. Одной из основных причин скрипа зубами является стресс. Когда мы испытываем стресс, наш организм начинает выделять гормоны, такие как адреналин и кортизол, что может привести к мышечному напряжению во время сна. Это может привести к скрежетанию зубами и другим проблемам со здоровьем.